нас по АВР выделены деньги, то несколько миллионов рублей, где мы видим, как проходит сейчас ямочный ремонт. В каждом районе мы с компаниями договора заключили, где в каждом районе сейчас проводится ямочный ремонт. Дороги, те, которые у нас по Минсоцразвития средства, те дороги, которые по БКАД начинают выходить большие компании, комплексы, и ямочный ремонт, который действительно надо сделать, чтобы в зиму наши жители города Владивостока могли ездить в яму.